Сегодня я расскажу о карточке под номером 13. Ее название «Язык жестов». Она подходит как для усиления, дополнения к другим приемам, чтобы мы могли разнообразить использование карточек. Часто взрослые используют слова как основной способ убеждения. Иногда используют сложные, длинные формулировки, долгие рассуждения, из которых дети не всегда понимают, что от них требуется. Игнорирование просьб приводит к частым повторениям, что утомляет и надоедает. Для усиления словесного посыла можно использовать разнообразные жесты и позы. Первое время их необходимо совмещать со словами, чтобы закрепить связь. В дальнейшем словесную составляющую можно опускать или использовать редко. В итоге, чтобы донести сообщение, нужно лишь показать этот жест или позу. Все становится понятным без слов. Вот как можно применить этот инструмент. Когда нужно, чтобы ребенок подошел, зовите его пальцем, приговаривая: «Подойди, пожалуйста». Через некоторое время нужно использовать только жест. Но важно, навык закрепляется при позитивном фоне общения, следующем за жестом. Если надо, чтобы ребенок не делал что-то, мотайте головой из стороны в стороны. Нет, прекрати. Или жест перекрещенной руки. Обязательно в этом еще и подкреплять действиями. Кроме словесного запрета, нужно остановить физически, если ребенок берет какую-то опасную вещь. Другой вариант прекращения нежелательного поведения – это поза рука в боки со словами «мне не нравится, я против». И она тоже должна подкрепляться действиями, если ребенок не остановился. Ситуации, когда нужно поддержать ребенка или дать оценку альтернативную простому «молодец», можно показать аплодисмент в знак одобрения. Даже без звука, в сочетании со словами «отлично получилось». Еще случай, когда дети маленькие или только осваивают речь. Их желания и просьбы непонятны. Спрашивая ребенка, хочет ли он есть, пить или спать, показывайте соответствующий жест. Ты хочешь спать? Или хочешь есть? Может быть, пить? Или тебе холодно? Придумывайте свои, говорите и показывайте, как делаете. Для развития речи важно понимать соотнесение слов и действий. Другой пример. Спортивные тренеры тоже используют в своей практике различные жесты. Особенно, когда ученик далеко, до него не докричишься, когда тренер понимает, что его не услышат. Условные знаки дают ориентиры, подсказки. Например, чтобы показать, что нужно загруппироваться. Или сколько времени осталось до конца тренировки. В школьной практике всем знаком такой жест. Можно ответить. Дуг Лема в своей книге «Мастерство учителя» описывает и другие варианты. Можно выйти в туалет? Поднятая рука с двумя скрещенными пальцами. Или «мне нужен новый карандаш». Ребенок поднимает карандаш и ждет, пока ему дадут другой. «Мне нужна салфетка». Ребенок пощипывает нос. Придумывайте свои и общайтесь разнообразнее. Ограничение этого приема, если жестов много, их обилие может запутать ребенка. Сегодня я рассказала о карточке под номером 13 «Язык жестов». В комплекте их больше, уже 85 штук, для решения ежедневных задач в карманном формате. Карточки снабжены яркими иллюстрациями и понятными инструкциями. Они подойдут для работы с детьми от 0 до 12 лет. Работать с ними могут как родители, так и педагоги, и вообще все те, кто так или иначе взаимодействует с детьми. Приобрести их можно на моем сайте. Ссылка есть в описании к этому видео. А еще вы можете заказать обучающий семинар, в рамках которого каждый участник получит полный комплект. Чтобы узнать подробности, напишите мне. Еще больше педагогических приемов я собрала в книге «Ваш непослушный ребенок». Сейчас там более 200 примеров решений проблемной ситуации с детьми. На сегодня все. До новых встреч!